какими ошибками вы сталкивались в ремонте? У нас рабочие сделали все стены неровные и неправильно сделали розетки. Для того, чтобы воплотить желаемый интерьер в жизнь. Потому что дизайнер может следить, вести авторский надзор, следить за рабочими, за исполнением и за своевременной заменой тех материалов, текстиля, мебели, которые необходимы в данный момент.